общем, не знаю, будет видно, нет. Там поршень. Пытаемся как-то пихнуть. Он что-то не особенно пихается, надо сказать. Вот опять верхние точки. Он пошел вниз. У меня его не получается пропихнуть, не знаю по какой причине. Возможно, просто угол какой-то корявенький. Попробую отвертку побольше. Попробуем нашу многострадальную отвертку. Да нет, не продавливается. Это, в принципе, очень даже здорово. То есть это может говорить о разном. То есть, но в голове стуков может быть причин несколько. Первое, да, то, что ход шатуна стал увеличенным за счет того, что образовался зазор, за счет, скажем так, сгорания вкладыша, да, то есть стерся, вытерся, превратился в труху, осыпался, я не знаю, сгорел, кто как называет, это не важно. В общем, образовался большой зазор, вот, и ход у шатуна в высоту, ну и соответственно стал больше. Вот, из-за чего он может, в принципе, упираться в головку блока. Отсюда могут и звуки самые разные образовываться. В принципе, если дохлый вкладыш шатуна, оптимальный, наверное, метод проверить его, это запустить двигатель, если он заводится, конечно. Это, наверное, немножко не наш случай, потому что заводится он слишком тяжко. Ну, вот, завести двигатель, запустить двигатель, вот, и снять колпачок. Тут тоже есть нюансы. При условии того, что если мы используем катушки, как здесь стоят, да, то есть накопительного типа, вот, то есть энергия разряда, скажем так, конденсируется в самих катушках. Здесь просто нестандартное зажигание стоит. Я не знаю, ну, может быть, и сниму еще обзор по нему, если оно будет нормально работать. Вот. То снятие колпачка может привести к достаточно серьезным проблемам, вплоть до выхода из строя самой катушки. Выхода из строя самой катушки. Поэтому этот метод нам не подходит. Вот. Какой еще может быть метод? Но дело в том, что мотоцикл стоял очень долго, а владелец говорит 2 года. Ну, на вулканах, вот на этих двигателях компенсаторных, то есть наблюдаются большие проблемы, если был простой. Вот, то есть либо залегают компенсаторы, да, либо масло уходит из головки, да, то есть и все что угодно происходит. Вот. А масла действительно в моторе было мало, то есть когда он ко мне попал, он вообще был, можно сказать, сухой, то есть в глазке уровня вообще ничего не было. По этой причине будем что-то придумывать. Не знаю пока что придумывать. Пыкать, заводить его, тоже особого сверхсмысла нет. Не знаю. Ну, вообще надо было его, конечно, завести и показать, собственно говоря, что происходит. Может быть, найдутся умные люди, которые посещают мой канал. Вот, и может быть, что-нибудь дельное они посоветуют. Пока я не знаю, как с этим что делать. Поэтому я сейчас свечки заворачиваю обратно. Вот.
Свечки такие, конечно, тоже не первой свежести. Одной зазор явно меньше миллиметра, а для этого зажигания оно рекомендовано миллиметр примерно. Поэтому, пожалуй, мы его поставим побольше. Потому что искра здесь и правда достаточно такая приличная. Так, ну здесь вроде похоже где-то на миллиметр. Вот. Искра здесь действительно приличная. И, в общем, производитель рекомендует ставить увеличенный зазор. То есть, если стандартный, если не ошибаюсь, 0,8 миллиметра, да, для большинства, в общем-то, свечей зажигания именно не иридиевых, а именно обычных, скажем так. В моей практике я сталкивался, что иридиевые свечи достаточно паршиво работают на карбюраторных двигателях. На инжекторных работают изумительно, а на карбюраторных почему-то работают ну так себе. Поэтому я рекомендую все-таки на карбюраторные двигатели ставить обычные свечи. Ну, а это дальше дело религии, конечно. Кто-то может со мной не согласиться. Да. Это имело место быть. Так, закручиваем свечки. Тут хозяин упразднил бензонасос. Не знаю, в угоду чему он это сделал. И шланг там стоял в итоге как от капельницы маленький. То есть не знаю, как он работал, этот двигатель на высоких оборотах. Возможно, он на них просто не выходил на самом деле. Но бензонасос я верну обратно. То есть бензонасос здесь стоять будет. Немножко, правда, придется переделать схему его подключения по той простой причине, что зажигание здесь нестандартное, половина проводки, естественно, здесь вырезана, урезана, отрезана, обрезана, я не знаю, как еще это назвать. Вот. Иными словами, как извращение назвать это тоже не могу. Вот. Так, далее у нас сегодня в Москве минус 6 градусов. Вчера было 0 плюс 2-3, наверное. Сегодня температура стала ниже. Завтра я, наверное, ковыряться вообще не пойду, потому что 17 градусов, отопления у меня здесь нет, за исключением вот этих инфракрасных великолепных обогревателей, которые, в общем-то, не сказать, что очень сильно спасают, но надо сказать, то есть, если локально где-то работать, да, то есть не бегать тут по всему гаражу, а именно локально с чем-то заниматься, то этого вполне достаточно. Вот. Но опять же, я его еще не тестировал на каких-то серьезных морозах. Вот. Самый максимум, с чем я ковырялся, это было минус 10 градусов. Ну и собирал как раз двигатель на Сибирь в минус 10 градусов. И, в общем-то, прилично, вполне прилично было тепло. Цена вопроса 600 рублей. То есть 600, да, по-моему, 600 рублей. Так. Ухо с квадратиками. То есть для понимания, то есть вот это силовой, да, основной, а вот этот вот идет от регулятора. Потому что регулятор здесь, угадай, да, нестандартный, не родной, не от этого мотоцикла.
Вот, поэтому он сделан вот так. Он не возвращается в общую проводку, а он просто идет двумя отдельными проводами. Вот они, то есть плюс от аккумулятора, да, и вспомнить бы, и плюс на, по-моему, опять на аккумулятор. То есть они два на аккумулятор идут, то есть один получается на сам аккумулятор, а второй в общую схему, по идее. Как так подключается. Ну, с этим я тоже буду позже разбираться. Это сейчас не самая важная задача. Сейчас самая важная задача — это запуск этого двигателя. Вот, и приведение его в более-менее адекватное состояние этой электрики. Это уже второй этап. То есть, ну, на сегодняшний момент я сделал хотя бы так, что он начал заводиться. Это уже преимущество. Кстати, если у кого-то нет какого-то там сверхоборудования, да, для того, чтобы что-то где-то чистить, промывать, крайне рекомендую вот такую хреновину. Польская контора. В садовом магазине был приобретен. Вот такой опрыскиватель. Изумительно отмывать всяческие там части двигателя, да и не только двигателя. Заливаешь туда, например, бензин. Обязательно покуривай сигаретку. Ну. Вот. Так, это все скручиваюсь, например. Я думаю, даже получится у нас вот так вот поступить. Не знаю, посмотрим. Так, ну что, попробую что-нибудь с этим сделать. Заводится он на подсосе с вызажитым сцеплением. Ну, температура дает о себе знать, наверное. Здесь вроде бы вполне себе подключено. Здесь, да, здесь зажигание находится. Здесь находится зажигание. Ну, это я немножко тоже облагорожу, конечно, он будет поинтереснее здесь все стоять. Провода я тоже все по-человечески сделаю, в оплеточку все заведу. Это все, скажем так, уже красотости. Красотости наведутся со временем. Ничего страшного, это работа меньше, чем на день. А вот с двигателем надо разобраться, что тут да как тут. Потому что поведение его крайне непонятно. Так, ну что, значит, у нас ни черта не получилось. Не получилось, да? Может быть, все-таки попробовать со шприца загнать, потому что все это, конечно, здорово.
Но со шприца как-то более эффективно, что ли. Так что к здоровью это все. То есть пока что ничего там, бензобак ничего не ставлю. Так, 20 кубов. Еще 20, да? Может, и влезет. Нет, не влезло. Не влезло. 20 кубов. Вроде еще не потекло, не потекло. Удивительно. Так. Ну, эти 20 должны быть уже последними для этого карбюратора. Карбюратор, надо сказать, не маленький. Сколько ж тебе надо-то? Еще не потек здесь? Ну, удивительно. Ну что ж. Давай попробуем завестись. Видишь, на старт подсос сцепления ставит. То есть вот так вот он пытается завестись. Абсолютно беспонтово, скажем так. У нас колпачки на месте. Вроде все. Провода тоже вроде все на месте. То есть такое ощущение, как будто он работает на одном цилиндре. Будет заводиться, но работает на одном цилиндре. Колпачок на месте. Здесь колпачок тоже на месте. Плюс, минус, все тоже на месте. На все. Я не исключаю возможность того, что я сейчас залил свечки. Так, как нам это решить? В принципе, для того, чтобы запустить двигатель, нам, в принципе, достаточно 2 свечей. Правильно? Правильно. Будет малоэффективно, но это будет. Давай-ка попробуем все-таки свечки выкрутить и прокалить. Конечно, нормальные четкие пацаны, естественно, бы уже поставили бы новые свечки. Вот. Но у меня пока особого желания новые свечи у него покупать нет. Потому что такие они, не знаю, рабочие нет, трудно сказать. Вот. Потому что пока отдачи никакой нет, оно бы и 14 свечами, то есть все 4 свечки, чтобы сдохли, ну не знаю, это такое
Куда ты сбежал? Ну, то есть такая возможность, ну, залитая свечка, ну, да, в общем-то, и свечка так себе уже. Надо ее хорошенечко прокалить сейчас. Попытка номер, хрен знает сколько. Ну вот эта штука, о котором я говорил. Вот эта штука, о котором я говорил. Что это такое? Как это вообще понимать? Я не знаю. Да, свечу надо будет заменить явно. Свечи дохлые. То есть где-то как будто что-то колоколит, то есть как будто прям стук прям явный какой-то, дурацкий. То есть это вряд ли цепь. То есть в остальном двигатель работает в целом нормально, за исключением вот этого странного стука. Чуть за стук. Я не знаю. Этот стук где-то здесь. Этот стук где-то здесь. Может быть, это натяжитель. Вот без сцепления, вот так что ли. О, пропал куда-то. То есть, ну вот это клапана, это я слышал клапана. Да, это клапаны, это компенсаторы. Сухие компенсаторы. Наверное, у нас бензин скончался. Так.
Ну что, дадим еще им немножко поработать, наверное. Ну,